топ-5 птиц. На первое место я бы поставил пингвина. Далее, я думаю, что индюк или индюшка, потому что я очень люблю индейку. Далее я бы поставил дипломат. Птица такая на длинных ногах, потому что целых 3 слова я уже знаю. Дипломат — это как сумка, это как пальто и, собственно, птица. Третье, четвертое место, наверное, грач. И пятое поставлю Реда из Angry Birds. Спасибо.